А что это вы здесь делаете? А? Итак, здравствуйте, товарищи и господа, приветствую вас на своем канале. В данный момент вы видите вот тот маленький отрезочек, который я вам показывал, он уже заезженный. Я вам показал его в самом начале. Но мы обращаем внимание на вот такие ямы, вот такую дорогу, очень интересную. Вы понимаете, да, о чем я говорю? То есть, если вечером поздно будет ехать, вот сейчас какая-нибудь семья попадет в эту ситуацию, в яму, то бедой, как говорится, это нелегко отделаются. Тут будет полная ЖЖ. Вот. Или выезжать будут, или заезжать. Ну, не столь важно. Вот. В данный момент мы идем вот сейчас в то, как говорится, то построение. Посмотрим, что находится там. И раскопаем, увидим все факты. Если там все хорошо, то вопрос, смысл это все дело загорожено. Потому что пробка здесь образуется очень-очень-очень хорошая. Не только здесь, она еще на заезде в Троицк. Она очень такая хорошая. Идем. Российская экономика и не зависит от цен на нефть. Наша экономика до сих пор зависит от продаж углеводородного сырья, нефти и газа. Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Растет продолжительность жизни, но все-таки для мужчин это 65,5 лет. Ну что же это, значит, если мы 65 поставим возраст выхода на пенсию, вы меня извините за простоту выражения, это значит отработал в деревянный макинтош. Машина угроза. Итак, товарищи и господа, мы находимся в данный момент вот возле, как говорится, постройки моста. Вот он, вот там находится. Скажите, пожалуйста, ваши, как говорится, сколько они, 6 лет его строят, правильно? Так. И вот эта стройка уже идет на протяжении 2 лет, правильно? Ну, если так ориентировочно. Вы как автомобилист, вы автолюбитель, вы видите это все дело и как понять и что, ну, короче, одним словом, как-то так. Ладно, спасибо, идем дальше. Судят, а ты не воруй. Семен Васильевич, вы же у меня в доме. Твой дом тюрьма. Папа, твои казарменные шутки сегодня неуместны. Инка, что делать? Что делать, Инка, что делать? Сухари сушить. Итак, а вот с этой стороны я решил обойти и посмотреть. Та-дам! Просто огорожено. Просто лежит мусор, хлам и так далее. Как вы могли слышать от жителей, здесь уже на протяжении больше года, а это года 2, наверное, если так по-хорошему, вся вот эта мутатень длится, Собянинская. То есть он стройку затеял, блядь, все раскопали, все это дело и ничего. Бюджетные деньги израсходуются впустую. Просто за трудодни, рабочие дни и так далее, как вы хотите называйте. Вот. То есть как бы вот так вот. А стройка вся находится вон там, которую вот они делают. Сейчас идем туда. Спасибо, идем. По полям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай, кто же песенку. Итак, товарищи и господа, смотрим, что здесь. А здесь у нас такая штука. Понимаете, да? Очень интересная. Строитель сидит и в телефоне ковыряется. Там, походу, с забором такая же штука. Я вам просто говорю, немножко сдержанно. А вот здесь с забором, ну, сейчас вы увидите, какая ерундистика творится. Зайдем посмотрим и увидим. И что нам скажут. Извините, пожалуйста, а вы не подскажете, вот эта стройка, сколько она идет? Я не знаю, где-то год, наверное. Год? Да? Я не знаю точно. Ага. Ну, ориентировочно плюс-минус, да, год где-то. Спасибо, спасибо. Так что вот так вот. Извините, пожалуйста, а вы не подскажете, вот эта стройка сколько идет? Долго.
Ну, долго понятие растяжимое. Вот там 6 лет идет, я знаю, а вот здесь... Речи? Здесь Да. чуть меньше, чем 6 лет. Ну, 2 года точно, да? Какой? Вот те дома, ну, Вот. дорогу есть. Дорога. А А то очень долго, да? Спасибо. Так что вот так вот, вы услышали. Она очень долгая. И вот, когда дорога-то в принципе есть, но ее не открывают. Все что-то делают, все что-то это. А вот автобусы, машины, фуры, все стоят. Так что так вот, товарищи господа, вы мне говорите, все хорошо, все отлично. Где? Ни одного строителя, ни одной, как говорится, бригады строительной, ничего нет. Блин, весело, очень даже весело. Так что так вот, я вот у людей поспрашивал здесь немножко в данный момент, если вам слышно было. И вы можете уже, как говорится, сделать выводы. Не только я один это выдумываю. Идем дальше. Пока. Не смею больше обременять вас своим присутствием. А деньги? Какие деньги? Вы, кажется, спросили меня про какие-то деньги? А как же за мебель, за ордера? Ой, голуба. Клянусь честью покойного батюшки, забыл снять с текущего счета. Ну, тише ты! Борец за идею. Говорят тебе завтра. Значит, завтра. Ну, пока. Пишите письма. Так, мы находимся возле этой же стройки. Но в данный момент вот видим вот такую ситуацию. Рабочие краном пытаются переставить блоки на 20 сантиметров. Идиотизм. Короче, одним словом. Смысл? Зачем? 20 сантиметров. Что вы из этого выиграете? Типа якобы дорогу откроете? Или типа что-то сделаете хорошо? Непонятно. Зачем работает? Лучше бы нагнали бы людей. Все быстренько заделали. И потом все, открыли бы ее полностью. Ну вот как вот этот, как говорится, разносорт заделать? Вот это вопрос. Здесь просто тупо машины будут сваливаться, если пьяный кто-то поедет, или на обгон пойдет кто-то, или вообще будет, если они такое делают, дублер типа, или что у них там по задумке было. Ну как-то так. И вот впереди у нас еще одна очередная стройка. Строят дом. Но это будет в следующем видео. Подписывайтесь на канал. Всего хорошего, доброго вашим семьям. Всего хорошего, до скорого, пока-пока. Едет упрямо наш паровоз. Тех, кто не с нами, всех под откос. Кто будет против, тем по рогам. Языки подрежем, покороче вам. Иноагенты едут в тайгу делать поделки вместе в шойгу. Веселье, ребята, выпало вам. Руки успокоить и держать по швам.